Всем привет, друзья! С вами, как всегда, я, Юлия Баталова. И сегодня начинаю видеоролик необычно. Прям сходу решила, думаю, дай-ка я запишу вам что-нибудь интересное. Сейчас идем в кафе неподалеку от нас. Сегодня у нас выходной для начала. И идем в кафе, хотим попить чай. И мне говорили, что здесь турецкая сладость, есть такая вкусная, называется канафе. Ну, как будто бы кюнефе, когда читаешь. Ну, все русские говорят канафе. Вот. Сейчас попробуем вместе с вами, сколько это стоит. Узнаем и скажут, вкусно ли это. Вообще вовремя, конечно. Тут машинка для мусора подошла. Находится она недалеко от шока-магазина по нашей улице. Вот как уже видите, написано кюнефе, катмер, паклава. Ну, как пахлава получается. Но я так понимаю, зелененького цвета такая. Смотрите, как красиво оформлена кафешечка. Ну и детей решили мы угостить. Можно на улице присесть. Да, сюда? Сюда? Да. Можно на улице, можно внутри присесть. Чай попить. И вот они. Как выглядит. А как выглядит, непонятно. А вот, смотрите, пейнирли канафе. Хасыр канафе. То есть есть разные. Тут, оказывается, есть разные. А для какой тебе нравится? Хорошо. Смотрите, здесь есть печенье. Всякие по 300 лир стоят печеньки. Здесь есть также вот такие вот тоже песочные, похоже, печеньки. Еще что есть, скажем? Еще есть тортики. Тортики по 500, по 600 лир. Да, тихо. И смотрите, какая шоколадная вкусняшка. Я так считаю, ну, я так понимаю, это получается зеленая такая, типа с фисташками, что ли, что-то. Очень красиво. Сейчас спросим. А вы канефе хангиси? Хапси. Короче, все это, говорит, канефе. Да, не кричи. Буда канефе мы? Дубай. Дубай. Это ничего себе, это шоколад Дубая. По ценам, смотрите, нам подсказали вот такие вот цены. На одного человека биркишлик написано 150 лир, на двоих 250, 440 на троих. Сейчас мы чай попьем здесь. И воду попросим. Так, смотрите, что принесли. Морковь. Нет, я не буду. Вкусно? Морковка вкусная. Очень вкусно. Еще здесь яблочко принесли. Да. Апельсинки принесли. И такой лимон. Фисташки принесли. И чай. Где яблоки? Вот. В общем, вот такая вот обстановочка. К чаю даже молоко принесли. Вот это я понимаю. Еще ни в одном заведении молоко так не приносили. Такой лимон еще. И еще лимон, да. Они, короче, еще воду каждому принесли. Я сказала, не надо. Сейчас, короче, сидим, думаем. Слушай, горячий же чай. Наверное, можно налить молоко и налить воды горячей. И вот, считай, дети могут молочко попить. Как раз они хотят. Смотрите. Да, вот. Это алмазу. Я думаю, кипятка здесь просить можно сколько угодно. Здесь сюда еще тоже долей. У нас сок с дома. Теперь нам чай. Или возьми лучше синюю. Одну синюю, одну такую, да. На, это тебе у меня. Пробуй. Вкусно?
вкусно. А нам вот такую вот штуку принесли. Короче, заказала на двоих. Говорю, а что, прикинь? Ее вот Ничего себе. Не трогайте. Короче, если на одного человека 150, я вам показывала, на двоих. Не помню уже, сколько было написано. Так, мы заказали сырную. Посмотри на меня. У тебя синяя. На губке. Ну, посмотри, как у меня сидит. У тебя синенькая, да. Вот посмотри, как у меня сидит. Так, ну что, пробуем. Как это вообще? Короче, с сыром канапе. Были, конечно, другие. Очень вкусно. Вкусно? Очень, да? Ну что, друзья, мы поели, довольные. На улице уже стемнело, время 6. Хочу узнать сейчас, сколько у нас получилось посидеть сегодня. Так как у меня все оплачивает муж, сейчас спросим. Руслан, сколько получилось? 320? Да. Ну, я думаю, что это недорого. 320, столько чая выпили, 2 чайника. Алмаз, Азалия, дорога, руку. Руку, Азалия. Руку. Ну, а мы идем в сторону дома. Уже темно, поэтому, наверное, снимать даже особо не буду ничего, потому что не видно ничего. Но на улице вообще прям погода классная. Мы в кожанках сегодня вышли, детки в жилетках. Градусов, наверное, 15, да, на улице есть? Ветра нет, самое главное, тепло. Обычно я всегда, даже днем бывает, накидываю курточку, потому что на велосипеде езжу. Короче, напились прям. Ощущение, что как будто бы вообще поужинали даже. Потому что сыра было много, целая тарелка. Вот. Хочу попробовать. Вроде нет. Я знаю, что нам хлеб нужен. Лепешки купить надо будет. Короче, дети очень-очень у нас очень сильно дети у нас громкие. И поэтому мы не часто ходим по таким заведениям, потому что с ними это вообще нереально. Ну, а без них и не пойдешь никуда, потому что бабушек, дедушек здесь нет у нас. Вот они, не прекращая, всегда ла-ла-лакают. И поэтому с ними снимать, да даже. Я когда что-то начинаю снимать, они обязательно что-то начинают говорить и рассказывать. Вот такие вот ситешки у нас тут. Вот такие вот. Вроде как закрыто, вроде как сите. Но, в принципе, ничего, кроме парковочного места, здесь нет. По пути сейчас будет у нас Тазе Экспресс. Там обычно овощи, фрукты продают. Вот. Ну, а мы овощи, фрукты обычно покупаем рядом с Каррефуром. Там тоже овощная лавка. Ну, аккуратней. Там все-таки дешевле, кажется. Вот в этой овощной лавке как будто бы дороже все. Но иногда сюда тоже заходим, когда там чего-то нету, докупаем тут. Вечерами обычно вот такие вот магазинчики работают. Дальше будет алкоголь маркет. Вот с той стороны. О, слушай, курочка. Мы как бы хотели курочка, одна для нас жарится. Одна осталась. Мы, короче, хотим курочку купить. За килограмм написано анач тавок 95 лир. А бут, только типа ножки, 70 лир. Так как мы гулять пошли сегодня, на вечер я ничего не готовила. И почему бы не взять нам курочку? Тем более, если цена, по сути, такая же, как и в магазине за килограмм курицы. За килограмм курицы я покупаю 92 где-то. Вот, и решили мы взять одну курочку. Чем называется казармаш пилич. Казармаш. Жареная, короче, курица. Вот и все. На гриле. Так что... Вообще. Столько курочек было, блин. Осталась одна бедная курочка для нас. А где у него эти-то? Нету. Нету? Крыльев нету. Слушайте, реально крылья убирают, получается. Ой, я тут снимаю неправильно. Но она чем-то как будто обработана сверху. Ладно, попробуем, скажем.
вкусная, невкусная. В общем, вот начали здесь продавать у нас гриль. Курочку. Надо так делать. А здесь что продают? А, здесь шалгам, смотрите. Напитки всякие, поделки, там вот эти вот капуста вон в банках. Короче, вот так вот. В общем, темно уже. Так, вот сейчас нам курочку вытащат. О, смотри, в лепешку нам завернут курочку. В лепешечку. И, друзья, начался у нас новый день. Продолжу видеоролик дома, вот в таком вот формате, за столом на кухне. Съели мы вчерашнюю курочку. В итоге она оказалась дороже, чем там было написано. Ну ладно, нам даже подошел русскоговорящий, об этом сказал, что она будет дороже. Имейте в виду, говорит, эта цена неправильная. Но мы решили все равно взять 250 лир, тем более я ничего не готовила. Надо было что-то домой детям, и мы купили эту курочку. Мы ее быстро съели. Я не могу сказать, что она прям, ой, какая вкусная. Ощущение было, что даже она не особо приправлена была. Обычная курица на гриле. Без никаких особых приправ. Немного подсоленная, ну, соленое все как бы. Вот. Еще хотела поделиться с вами новостью. Короче, мы решили остаться здесь, в этой квартире. Хозяин озвучил цену. Да. Сначала он просил 27 тысяч лир в месяц. На секундочку, 27 тысяч лир. Вообще, если сейчас учитывать, что доллар, лира к рублю, в долларах я попозже скажу, лира к рублю 2,85, выходит где-то 77 тысяч рублей в месяц. 77 тысяч рублей в месяц. Да, я здесь не одна. У меня еще сын дома. Не, ну в конце ноября, конечно, лира была еще больше. Она была там 3,27. То есть было еще как бы, если посчитали бы вот так вот, то было бы еще как бы дороже, да? Вот, в долларах, доллар сейчас 34,80 чем-то. Получается, что в долларах это где-то 775 долларов просит человек за месяц. Вот, конечно же, мы сказали нет, мы сходу сразу сказали, что мы будем квартиру искать другую. Мы вообще как бы рассчитывали на это, мы уже все, даже то, что планировали сюда покупать, мы уже как бы приостановили вот эти вот покупочки, потому что мне нужен стол, мы хотели шкаф в прихожей, потому что здесь шкафа нет. Хотя, по сути, изначально в каждой квартире в Турции это обязательно кухонный шкаф, да, и гардеробные в коридоре должны быть всегда, если даже квартира пустая. Вот. Здесь, конечно, без вот этого вот гардероба, да, у входа, но вытяжка, газ, кухня и кондиционеры были. И это, конечно, огромный плюс. Плюс еще комби-система, которая вот контролирует газ, тепло, отопление в квартире. И это, конечно, в этой квартире плюс. В общем, рассказываю дальше, к чему мы вообще, до чего мы доторговались. Ну, он сразу же нам сказал, ну, тогда, говорит, типа 25 тысяч лир. Ну, ладно, говорит, вам 24. Вот. Типа, крайняя цена 25 тысяч лир, ну, ладно, вам 24. Вы, говорит, очень хорошие люди, вы, говорит, мне нравитесь, и я, говорит, не очень люблю искать арендатор. Так, а если он арендатор, значит арендаторов, да? Да. И дальше, короче, ну, мы говорим, нет, 25 это для нас это, конечно же, дорого, как я и говорила, 21 тысяча, 22 тысячи, наверное, это максимум, и то нам надо будет доплачивать, я вам рассказывала во всех предыдущих роликах. В итоге, короче, он сам, я написала в группе дома нашего, что ищу квартиру пустую, может быть, кто сдает, и после этого, в общем, он написал нам, хорошо, давайте за 22 тысячи лир. И, в общем, друзья, мы решили остаться тут за 22 тысячи лир. Да, она пустая, но вот плюсы есть, то, что есть кондиционеры, да, вот именно эта квартира для нас, для всех, для нашей семьи очень-очень, вот она подошла, прям она подходит. И если уж так подумать, да, вот давайте подумаем, да, посмотрим, ну, какие вообще у меня мысли были на тот момент, вот я с вами делюсь. Я посмотрела Сахибинден, я облазила все чаты, я писала на улицах, видела там Сатылык, писала в личку, я спрашивала у людей. И, знаете, цены везде были как минимум от 20 тысяч.
если квартира более-менее новая, но при этом не было газа. Вот, с газом более-менее новая квартира была за 20 тысяч. Я писала хозяйке очень долго, она мне не отвечала, но я так понимаю, что это просто висит объявление, и там, видать, либо она уже заселена, либо это просто, я не знаю для чего, в общем, выложили. Остальные квартиры были от риэлтора, то есть это дополнительно надо было искать еще просто так, безвозмездно риэлтору такую же сумму. За его работу здесь комиссия, да, какая-то вообще как сказать, неурядица, да, по сути, должна быть какая-то определенная сумма для риэлтора, отдельная, неважно, какую квартиру ты снимаешь. А здесь, вот сколько стоит квартира, столько же вы обязаны риэлтору отдать. Просто так, безвозмездно. Вот, и когда вы повторно ищете квартиру, вам уже организация не возмещает комиссию. Вот, ну, как бы, получается, нам надо было за месяц отдавать, еще вот это искать, потом еще на переезд. Как вы помните, мы когда переезжали из Гази-Паши, кто меня смотрит, уже давно знает, я вам рассказывала, что-то там около 20 тысяч лир, даже больше тоже ушло. Ну и, конечно, это то есть с одного города в другой город перетаскивать мебель, но все же 1010, наверное, бы и на переезд ушло. То есть, как бы, если так подумать, да, мы думали в Этакент к морю, там, конечно, подешевле квартиры, но там нету газа, один момент. Второй момент, то, что там детям пришлось бы ехать очень издалека, и я постоянно переживала бы, то есть еще помимо этого плюсом на трансфер нам приходилось бы доплачивать. Вот, то есть такие вот моменты, они все равно решают. В общем, мы решили здесь остаться, и 22 тысячи лир – это 62 700 рублей. По сути, это не маленькие деньги, и в долларах это 630 долларов. Вот. Но часть оплачивает организация, как бы до этого мы платили 17 тысяч лир с кармана, да, нас прям полностью это устраивало. Сейчас 22 тысячи лир, часть из этого оплачивает организация, ну, как бы терпимо, вот, что хочу сказать. Вот, не буду оглашать, сколько оплачивает наша организация, потому что, ну, это как бы конфиденциальная информация, и такие вещи рассказывать нельзя, особенно вот так вот на публику. Поэтому хочу сказать, что это как бы нас устраивает, и мы остались здесь. 630 долларов это немного, поверьте, потому что люди с мебелью уже давно снимают, то есть у них еще дороже станет с Нового года. Все говорят, что цены просто вот так вот в космос взлетят. Не знаю, правда, нет, потому что, ну, наверное, есть спрос, поэтому как бы и цены растут. Люди уже платят 750, это как минимум 750. 800, 850, и у кого-то там уже и 1000 долларов, да, то есть это вообще как бы, вот я так думаю, сижу, это же как бы по сути все идет ну, народу этого города, да, туркам, можно сказать. Насколько им повезло все-таки, да, вот люди, которые чуть подальше живут в других городах, там вот, допустим, как наподобие городов Каскалиси, там дальше еще. Там вот, если бы чуть-чуть люди поближе здесь жили бы, они бы тоже имели такую возможность давать и получать такие деньги. То есть инвестиции текут в Турцию, и как повезло все-таки вот этому населению, что здесь строят такую атомную электростанцию. Вот, то есть все эти деньги, это один человек, да, такую как бы получает оплату. А сколько здесь все-таки вот людей, которые сдают квартиру, сколько мы тратим на продукты, сколько мы отовариваемся, то есть все деньги, можно сказать, оставляем здесь в продуктовых, на рынках, за квартиру платим, за там какие-то там все равно одежду покупаем постоянно, и все это вот как инвестиции, можно сказать, вот в эту местность, в Турцию, уж можно сказать, как бы, в общем, то есть это такая большая польза, с одной стороны. Есть люди, действительно, которые уже вот так вот за такую сумму снимают, но говорят, скоро летом достроится новый городок, про который я рассказывала в одном из роликов, даже показывала, где он будет. Да. Засняла, кстати, у меня если видео осталось, я вам обязательно вставлю ролик, где я снимала, как он будет выглядеть. И вот летом
надеюсь, начнут сдавать квартиры, и надеюсь, что квартиры здесь немножко хоть подешевеют, или хотя бы перестанут расти, потому что здесь квартиры очень-очень дорогие. Так что все, кто собираются сюда, приезжайте вот после, наверное, августа месяца. Ну, я понимаю, как бы то, что здесь сроки не нам решать, да, когда устраиваться на работу, но вот если вы планируете, и у вас есть возможность, если вы приедете в сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, то, наверное, в эти моменты будут цены немножко такие, потому что там сразу выселится много-много народу, так как заселение как раз-таки вот, наверное, будет июнь, июль, август. Сентябрь, октябрь, ноябрь, там, скорее всего, люди начнут, вот эти вот, которые выселились, эти люди начнут сдавать свои квартиры, из которых выселились, и немножко цены упадут. Вот такие вот дела, хотела с вами этим поделиться, так как уж мы здесь остались, мы сразу решили купить, у нас здесь даже люстры не было, вот, люстры в спальнях во всех есть, не было в зале и не было вот на кухне. Сейчас покажу, какую мы купили люстру. Вот такую вот люстру купили, вот такая большая у нас кухня, кто еще на канале не был раньше, который, ну, кто не видел, сюда еще нужна посудомойка, хотя мы здесь уже, по сути, год живем, но мы не покупали ничего, по сути, такого прям. Посудомойки я не нуждаюсь, я посуду сама мою, но, возможно, даже и купим, может быть, я к ней привыкну. В общем, вот такую вот люстру взяли. Сколько она стоит? По сути, вообще недорого, вот эти вот штуки можно регулировать, сейчас я включу свет. Стоит она 800 лир, вроде 800 плюс лампочки. Одна лампочка стоит 80 лир где-то. В общем, вот такая вот у нас кухня, большая, огромнейшая, если вот прям с угла снимать. Вот такая большая кухня. В общем, мне эта квартира очень нравится, сейчас будем обустраивать все-таки квартиру. Вот, потому что до этого до этого мы тоже покупали все, что нужно было. Квартира большая, мы в Газипаше жили, у нас квартира была поменьше, поэтому вот сейчас вот такая вот квартирка. Ну что, буду ухаживать за ребенком, пойду. Поделилась хорошей новостью, наконец-то эта суета по поводу квартиры отпала на год еще. Надеюсь, что с следующего года, когда мы начнем искать квартиру, будут уже цены более адекватные, хотя навряд ли, если честно. Я считаю, что такого, наверное, здесь не будет, пока строится Аккую. Вот, строиться она еще будет долго. Не буду говорить сроки, но говорят, что долго. Надеюсь, если все будет нормально, все будет хорошо. Хотя ни в чем уверенным быть нельзя никогда, да? Нужно всегда иметь запасной вариант, да, и мы об этом знаем. Вот, и нужно всем об этом знать, быть готовым, быть мобильным, быть готовым к переезду в любой момент. В принципе, мы всегда готовы. Вот, возможно, поэтому у нас и так получилось, что цену нам снизили. И мы остаемся в этой прекрасной квартире. У нас здесь, напоминаю, и сауна, и бассейн. И вот такая вот прекрасная кухня, которую я уже люблю, да. И, наверное, в такой квартире я бы даже оставалась бы жить. То есть я бы купила себе для жизни такую квартиру. Дом мне очень нравится. Ну и все. Если есть и остаются вопросы какие-то, пишите мне под роликом, либо пишите в Telegram, ссылочка всегда внизу в описании под роликом. Смотрите мои предыдущие ролики, предыдущие смотрите. Переходите на другие каналы, ставьте лайки, не пожалейте лайки, делитесь этим роликом. Может быть, у вас есть родственники, друзья, давайте вот договоримся, чтобы каждый человек, кто посмотрел это видео, поделился с кем-то, хотя бы с одним. И это будет огромный плюс для моего канала. И благодарю вас заранее. Всем желаю счастья, здоровья, побольше денег. Вот пусть кто поделится этим, пусть к вам придет сразу огромная сумма денег, которую вы с радостью потратите. Вот.
И, конечно же, здоровья всем и мирного неба над головой всем. Пока, всех целую.